Сегодня мы рассмотрим одну маленькую, но очень важную деталь – символы на крестовом нимбе Христа. Это не просто украшение, за ними смысл, который раскрывает, кто он есть. Лука, прошу. Аминь. А что за символы на нимбе? Это какие-то буквы? Да, на нимбе Христа, крестовом нимбе, то есть с крестом внутри, есть три буквы – омикрон, омега и ню. Они образуют древнегреческое словосочетание «оон», что переводится как «сущий» или «тот, кто есть». Это одно из имен Бога, которое он сам открыл Моисею. «Я есмь сущий». Исход, глава 3, стих 14. То есть это не просто буквы, а имя Бога? Именно. Это особый титул, подчеркивающий, что Христос Бог, истинный и безначальный, то есть не созданный, а сущий, вечный. А что за буквы по бокам? И С, Х, С. Это сокращение имени. В церковно-славянской традиции Иисус Христос – это типичный сертификат личности, и его часто ставили по сторонам образа. Надписи с титлом, знаками над буквой. А крест внутри нимба, он почему? Потому что крест символизирует страдания и спасительную жертву Христа. Крестовый нимб напоминает, что через крест Спаситель спас мир. Три линии креста внутри – это также символ Троицы и полноты. То есть все вместе, крест, буквы, ООН и Иисус Христос, это как ключ к посланию иконы? Именно так, словно язык символов. Спас – это Бог, который есть распятый и воскресший. Имя Его – Иисус Христос. Вот почему в православной иконописи каждая деталь важна. Символы на нимбе не просто украшают, они говорят о Боге и Его искупительной любви. Если хотите узнать смысл других икон или символов, пишите в комментариях, и мы расскажем в следующем видео.